Есть телефон или планшет на андроиде? Прими участие в бета-тестировании официального бесплатного приложения от Вспышки. Ничего сложного, заходи на Вспышка Клаб, устанавливай приложение и помоги нам стать лучше. Всем привет, дорогие друзья, с вами Сергей Вспышка, и сегодня мы поговорим с вами об информации, о том, как ее воспринимать в рамках песочницы и баланса 2.0 и вообще всех этих сливах, которые истеричны сейчас пытаются до вас донести огромное количество людей. Ну, во-первых, тормозните, выдохните, успокойтесь. Песочница, баланс 2.0, все эти вещи абсолютно не похожи на то, что было с игрой до этого момента. До этого момента мы получали какой-нибудь слив ТТХ, примерно так все и происходило, и случалось, эти ТТХ принимались, соответственно, мы получали одну порцию информации, обсуждали ее, волновались по этому поводу, а потом так случалось. Что такое песочница? Песочница — это то место, где информация не конечна. Это не последняя инстанция. Это, знаете как, такой переработочный цех. Цех, где эта информация изменяется в зависимости от того, как поиграли игроки, что им понравилось, что им не понравилось. Такого не было ни разу нигде. Соответственно, информация будет появляться. Как ее правильно воспринимать? Во-первых, спокойно. Та информация, которая пришла сейчас, часть ее абсолютно точно это фейк. Просто людям захотелось вот этой желтой прессой, что ли, побыть, вот этой скандальности, быстроты. Ну, одним словом, люди немножко соврали для того, чтобы на этом тренде немножко выехать. Это одно. Другое дело, что песочницу действительно включат. Завтра будут подробности. До завтрашнего дня, к сожалению, я дал слово, подписал НДА, эмбарго и прочее, прочее, прочее. Мужик сказал, мужик сделал. До завтра я никаких подробностей не расскажу. Завтра вы услышите все подробности о первой итерации песочницы, которые у меня появились после поездки в Минск. Я уже поиграл, потрогал. Что там будет, у меня сформировался определенное такое мнение сформировалось по поводу первого этапа. Количество этапов неизвестно. Соответственно, подобных мнений по поводу n-го количества этапов может быть также n-ное количество, в общем-то, этих самых мнений. Количество изменений может быть тоже такое, тоже n-ное количество. Мы можем заменить n на 10, 20 и не ошибемся. При таком огромном разлете отношение к этой информации должно быть абсолютно спокойное, рациональное. И только после того, как нам скажут, что все, песочница закрылась, вот тогда имеет смысл делать какие-то выводы. Все, что напридумывали, кто, как будет играться арта, как будет играться ЛТСТ и прочее, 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 это все полный бред. Это вот вилами вот так по воде можно писать и говорить, вот это будет хорошо, это будет плохо, это будет то-то, вот в конечном итоге. Нет. Каждый, кто попробует песочницу, может говорить только за этап, в котором он принял участие. Что будет дальше, какие будут изменения и выводы применяться у ВГшников по отношению к следующему этапу песочницы, это вообще другая история. Поэтому я вас заклинаю. Во-первых, не переносите ко мне на канал вот эту истерию. Нахрен нам это не надо. Это во-первых. Во-вторых, будьте добры. Реально включите все ваши аналитические способности, что называется, на 100%. И как минимум давайте дождемся для таких начальных выводов. Нравится, не нравится, лучше, хуже, хорошо, плохо. Посмотрев 2 этапа песочницы, а то и 3 этапа песочницы, потому как мне кажется, после первого этапа будут в ответ на предложения игроков высказаны те или иные предположения, мнения непосредственно от самих ВГшников и способы решения той или иной проблемы, которую мы увидим. Должен сказать, что первый тест, вот, по ощущениям, он требует работы со стороны игроков и со стороны разработки абсолютно точно. Подробности узнаете об этом завтра. Сегодня еще раз
говорю, ну просто не могу. Просто приготовьтесь, ну я не знаю, лайк поставьте под этим видео, пока ждете. Дождетесь, абсолютно точно. Есть мне что вам рассказать. В частности, я, конечно, буду говорить за LT и R2, потому как меня интересовало именно, как себя будет чувствовать вот эти два класса техники. С другими можно разобраться, с другими все более-менее понятно. Они всегда игрались похоже и с ролевой системой. Но свои ощущения, все это завтра. Сегодня же, еще раз, внушаю вам, не торопимся, быстро только кошки роются. Не критикуем, если не нужно критиковать, потому что не с чем сравнивать. Для критики нужен объект непосредственно хороший и плохой пример, как минимум. А если этих объектов будет больше, то мы сможем хотя бы различать полутона. Соответственно, для глубокого анализа нам нужно много информации. Это второй момент. И третий момент. Нам нужно понять, на чем будут люди останавливаться в конечном итоге. Соответственно, что будет выбираться ВГшниками и игроками, которые будут принимать участие в непосредственно тестировании. Единственное, что знаю, абсолютно различные игроки будут принимать участие в тестировании. И мега крутые и сильные, так и слабые игроки, дабы тестирование было полноценным. Да, знаете, надо со всеми слоями населения поддерживать контакты, общение, чтобы все это было по-честному для всех. Что-то увидит опытный игрок, а что-то увидит и слабый игрок для себя. Надеюсь, вы меня услышали. Если да, напишите об этом в комментариях. И до новых встреч. Завтра с вами был Сергей Вспышка. Спасибо за внимание и пока-пока.